Ехали медведи на велосипеде, а за ними кот задом наперед, а за ним комарики на воздушном шарике, а за ними раки на хромой собаке, волки на кобыле, львы в автомобиле, зайчики в трамвайчике, жаба на метле. Едут и смеются, пряники жуют. Вдруг из подворотни страшный великан, рыжий усатый таракан. Таракан, таракан, тараканище. Он рычит и кричит, и усами шевелит. Погодите, не смешите, я вас мигом проглочу. Проглочу, проглочу, не помилую. Звери задрожали, в обморок упали. Вот испуга, скушали друг друга. Бедный крокодил жабу проглотил, а слониха вся дрожа так и села на ежа. Забияки не боятся, будет драки. Пусть пятятся назад, но усами шевелят и кричат великану усатому: не кричи, не рычи, мы и сами усачи. Можем мы и сами шевелить усами, и носаты еще дальше попятились. И сказал гипопотам, крокодилам и китам, кто злодея не боится и с чудовищем сразится, я тому богатырю двух лягушек подарю и лову, и шишку пожалую. Не боимся мы его, великана твоего. Мы зубами, мы клыками, мы копытами его. И веселой гурьбой звери кинулись в бой, но увидя усача, ай-яй-яй, звери дали стыкача, ай-яй-яй. По лесам, по полям разбежались, а таракани кусок испугались, а кричал гипопотам, что за стыд, что за срам. Эй, быки и носороги, выходите из берлоги и врага на рога поднимите-ка. Но быки и носороги отвечают из берлоги: мы врага бы на рога, бы только шкура дорога. И рога нынче тоже недешевые. И сидят, и дрожат под кусточками, под болотными прячутся почками. Крокодилы в крапиву забились, и в канаве слоны схоронились. Только и слышно, как зубы стучат, только и видно, как уши дрожат. Лихие обезьяны подхватили чемоданы и скорее со всех ног наутек. И акула увильнула, только хвостиком махнула. А за нею каракатица так и пятится, так и пятится.